Здравствуйте! В эфире Абхазского телевидения еженедельная программа «Суть дела». Проблема энергетики остается одной из самых острых и обсуждаемых проблем в республике. Все прекрасно помнят кризис начала 2016 года. Этой зимой такого кризиса удалось избежать, но не за горами курортный сезон. Готова ли наша энергетическая система к этому, а также о реформах внутри Черноморэнерго мы поговорим сегодня с гендиректором компании Черноморэнерго Асланом Басари. Аслан Георгиевич, я рада вас видеть в нашей студии. Это взаимно. Здравствуйте. О проблемах энергетики мы неоднократно говорили и вообще на телевидении, и в рамках нашей программы тоже. Сегодня мне бы больше хотелось поговорить о внутренней политике, о реформах внутри организации Черноморэнерго. И все это нацелено на то, чтобы оптимизировать имеющиеся ресурсы, но прежде чем приступить к разговору об этом, я бы хотела узнать, какова сейчас ситуация на Ингургэс, потому что совсем недавно там опять произошла очередная авария. Ну, как вы знаете, вчера действительно произошла авария. Она была связана с тем, что это носило системный характер. Авария в энергосистеме, которая повлекла за собой остановку агрегатов на комплексе Ингургэс. Это сам Ингургэс и перепадная ГЭС-1. В 15:10 вчера авария произошла, в 16:14 она была уже устранена. Естественно, в силу того, что это единственная генерация, единственный источник электроэнергии для Республики Абхазия, когда что-то там происходит, это отражается на всей территории Республики Абхазия. Но посредством сил энергетиков авария была устранена достаточно быстро, и основная часть территории Абхазии, пока авария происходила, была обесточена. Через час и 4 минуты вся территория Абхазии была уже под напряжением. Этой зимой, слава богу, верных отключений удалось избежать. Но вот лето не за горами, новые гостиницы появляются, приток туристов и так далее. Абонентов становится все больше, да, с каждым годом. Готовы ли мы к новому курортному сезону? Вы знаете, динамика потребления Республики Абхазия, она растет в геометрической прогрессии. Это уже в среднем порядка 10% ежегодно. Если мы говорим про основную линию, которая питает, линию, которая набила уже оскомину, линия Чегвара, если бы она была бы сегодня только введена в эксплуатацию, то есть новая, мы на нее могли бы грузить порядка 270-275 мегаватт. Но мы в зимние периоды, к сожалению, большому, должны грузить на линию, которая 1958 года, грузить 280 с лишним мегаватта. То есть это говорит о том, что мы нарушаем все нормы. Эта линия, по сути, у нас вся переварена и заварена, таким простым бытовым языком, я вам скажу, в связи с чем она выдерживает. Но выдерживает не всегда. Когда происходит авария, нам приходится в таком авральном режиме устранять эти аварии. Готовясь к программе, я изучала информацию на вашем официальном сайте. Первое, что я увидела, это то, что вот появилось нового, открытая отчетность о вашей финансовой деятельности. Для чего это делается? Во-первых, я считаю, что информированность нашего населения по поводу государственных компаний, как минимум, она должна быть максимальной. В связи с этим мы тоже пытаемся развенчать некий миф о том, что эта организация является такой богатой организацией и так далее, и так далее. И наши граждане реально должны понимать, куда попадают те финансовые средства по оплате, например, за электроэнергию. Ведь нужно понимать, что хозяйство энергоотрасли, оно очень обширное, оно очень масштабное. То есть мы покрываем, по сути, всю территорию Республики Абхазия. Это даже не дороги, это даже не коммуникации, потому что во многих селах у нас нет других коммуникаций, предположим, водопроводов, да, канализационной системы и так далее, а электроэнергетика существует. Хозяйство огромное, оно колоссальное, его нужно содержать. И, естественно, его содержит огромное количество энергетиков, которых, кстати, по нормативам тоже не хватает. Понятно, что это связано в том числе и с приобретением материалов, с приобретением оборудования, текущие расходы. И в связи с этим я бы хотел прокомментировать ваш вопрос по поводу реформ. Как вам известно, мы уже в студии говорили об этом, мы провели реформу, мы учредили филиал «Энергосбыт». Что это такое? Это все платежи, которые производятся за электроэнергию на всей территории Республики Абхазия, они аккумулируются уже на одном счету в одной
организации, в нашей организации, филиале «Энергосбыт» РУП «Черноморэнерго». Что это нам дает? Это нам дает, конечно, оптимизацию затрат. Если раньше, предположим, в каком-то районе, где собираемость была достаточно высокая, большая часть денежных средств, 55% от этой суммы оставалась в этом районе, в местном нашем филиале, и остаток этой денежной суммы попадал в РУП «Черноморэнерго», и при этом есть дотационные регионы, где собираемость очень низкая, и в этих районах бывало такое, что не оплачивали фонд оплаты труда, в том числе в течение 5, 6, 7, 8 месяцев. В связи с чем вот эта оптимизация дала нам возможность аккумулировать денежные средства и перераспределять их по смете расходов. Это не занимает больше времени? Допустим, в районах собрали деньги, они же больше знают свои проблемы, допустим, и эти деньги могут быстренько распределить. Дело в том, что эти деньги не собирают здесь, да, в центральном аппарате, да, в городе Сухум. То есть все те же службы, которые и работали в районах, они просто уже перекочевали в филиал «Энергосбыт», они же там же и собирают эти денежные средства. Но здесь вопрос именно финансовой дисциплины. То есть мы контролируем сейчас все финансовые средства, которые поступают в РУП «Черноморэнерго». И компенсируем эти денежные средства ежемесячно нашим филиалам по смете расходов. О реформах мы еще поговорим подробнее. Для реконструкции всей системы энергоснабжения страны колоссальные деньги нужны, да? И сейчас этих денег у государства нет. И мы поинтересовались у специалистов, людей, которые изучают энергетику, преподают эту науку в университете, каково их видение решения этой проблемы. Давайте вместе с вами этот комментарий посмотрим и продолжим беседу. Первый шаг – это восстановление малых ГЭС. Правда, они дорогостоящие. Вначале хотя бы рыбное хозяйство там организовать. То есть применять двойное назначение каждого объекта. Вот сейчас посмотрите, какая вещь. В Очимчире строится очень мощный животноводческий ферма. Так его же надо обеспечить прежде всего надежным снабжением электроэнергии. Автоматизировать надо этот процесс. Солнце совершенно мы не используем. Уличное освещение, какие расходы по уличному освещению мы имеем, по дворовым имеем. Вы понимаете, очень много потерь электрической энергии из-за слабой сети. Во-первых, абхазскую сеть надо сделать его национальной, государственной, хотя бы 70% должно быть, она принадлежит государству, а остальную часть надо предпринимателям давать. Предприниматели должны сюда прийти. Малые ГЭСы пускай делают предприниматели. Гиви Платонович о интересных вещах говорил, о возможных поисках новых альтернативных источников энергии, о восстановлении малых ГЭС. И самое интересное, на мой взгляд, это возможность коммерциализации, частичной коммерциализации системы энергоснабжения. Как вы на это смотрите? Возможно ли это в наших реалиях? Уважаемый Гиви Платонович, это очень заслуженный человек в энергетике и так далее, но позвольте мне с ним не согласиться. Дело в том, что когда мы говорим о малых ГЭСах и о альтернативных источниках электроэнергии, это все хорошо, это все прекрасно, бесспорно. Но, во-первых, нужны денежные средства для восстановления этих малых ГЭС, и в том числе для внедрения альтернативных источников электроэнергии. Вы знаете, я неоднократно говорил о том, что если мы говорим о солнце, о ветре, то это в разы дороже, чем гидроэлектростанции, которые мы сегодня эксплуатируем или которые мы можем развивать впоследствии. Что касается малых ГЭС, это достаточно малый удельный вес мощности, то есть даже если их восстановить, они покроют совершенно малое количество тех объектов, которые у нас существуют. Мало того, эти малые ГЭС, если они вырабатывают электроэнергию, то за эту электроэнергию надо платить. То есть должен существовать тариф за генерацию. То есть тариф, денежные средства, которые платятся производству. На сегодняшний день мы знаем ситуацию с Ингургесом. С Ингургесом мы получаем электроэнергию без этих тарифов. В связи с чем нет экономической модели. То есть нет возможности даже говорить о том, чтобы коммерциализировать, предположим, малые ГЭСы. Если речь идет о коммерциализации малых ГЭСов,
то в принципе Кстати, об этом как раз он и я говорил. тоже спокойно могу смотреть на эту ситуацию. Мало того, что можно и рассматривать вопросы по строительству новых ГЭСов, но что касается собственности на энергетическую систему Республики Абхазия, я думаю, что и у Гиви Платоновича такое же мнение, что инвестиций в эту отрасль именно внешних, коммерческих не должно быть. Потому что это вопрос энергетической безопасности, но в том числе и некоего суверенитета. Мне хотелось бы подробнее перейти к реформам все-таки внутри Черноморэнерго и поговорить о техсовете. С недавних пор он был учрежден, и каждый новый абонент обязан туда обратиться и получить соответствующее разрешение на подключение. А как раньше все-таки все происходило? Если появляется новый объект, в силу того, что его нужно запитать, нужно провести ряд технических мероприятий. То есть построить линию, установить трансформаторную подстанцию, запитаться определенным образом. Если раньше технические условия принимались, скажем так, определенным образом, получали справки в некоторых наших инстанциях, далее предоставляли разрешительную документацию, и потом такой документ, как договор на технологическое присоединение, подписывал только руководитель и главный инженер, сами технические условия, страдала в первую очередь техническая составляющая того, что там написано. То есть в этом случае, когда мы учредили техсовет, все инженеры со всех различных структур по каждому направлению присутствуют на этом техническом совете. Первое, мы получаем в этом отношении качественный, выверенный документ с техническим описанием тех мероприятий, которые нужно провести для того, чтобы подключиться. И второе, естественно, это вопрос прозрачности. Если раньше, предположим, тот же руководитель Черноморэнерго и главный инженер, давайте будем так говорить, могли бы кому-то выдать технические условия быстренько с коленки, скажем так, да, и подписать, то сегодня существует прозрачный, открытый орган, который проводит все свои заседания, которые протоколируются, закрепляются подписями, и на основании этого протокола уже и в том числе директор Черноморэнерго может подписывать эти договоры, так же, как и главный инженер может подписывать технические условия. Мы считаем, что это тоже некий такой шажок вперед, который даст возможность прозрачности и более правильных технических решений. Как часто заседает этот совет? Раз в неделю. По пятницам у нас заседание. Вот буквально завтра будет очередное заседание в 3 часа. И я бы хотел здесь добавить. Дело в том, что у нас, к сожалению, большому до сих пор существуют такие ситуации, когда наши люди подключаются незаконным образом. Бесспорно, это тоже бывает с привлечением наших каких-то сотрудников, которые не всегда чисты на руку. Такое тоже бывает. К сожалению, большому это бывает. И в связи с этим, в том числе, и этот техсовет появился. И, естественно, мы каждый раз обращаемся к нашему населению. Мы очень просим не нарушать законы, потому что в конечном итоге это все отразится на самом человеке, который запитан. Мы хотим, чтобы мы вместе с нашим населением боролись с этими вопросами, для того, чтобы в конечном итоге у каждого либо бизнес функционировал, и самая главная вещь, чтобы дети были в тепле, да, и была электроэнергия в каждом доме. И техсовет как раз шаг, это первый шаг такой. Это не первый шаг, мы постоянно проводим ряд мероприятий, это связано и со структурированием, в том числе у нас учреждена служба распределительных сетей. Сегодня у нас есть централизованный орган, который этим занимается. Параллельно с этим мы приступили к тому, что наносим наши сети 6-10 пока киловольт, к сожалению, большому, на карту Google со всеми мощностями. Мы постоянно проводим инвентаризацию наших абонентов. Хотелось мне поговорить об инвест-программе. Какова роль энергетики, мы все прекрасно поняли, на себе ощутили в начале 2016 года, когда были введены верные отключения. В прошлом году в инвест-программу были заложены немалые средства, да, на ремонт. Давайте сейчас посмотрим, какие суммы были заложены и куда они были израсходованы.
Начиная с сентября прошлого года в рамках инвестпрограммы компания «Черноморэнерго» провела ряд ремонтных работ. 4 подстанции в Гагарском районе, Гагра-2, Гагра-3, Мюссера, Бзыб. Затраты составили около 178 миллионов рублей. В Ачимчирском районе 2 подстанции, работы обошлись в 121 миллион рублей. И, наконец, в Сухуми заменено оборудование на сумму 71 миллион рублей на подстанции «Синоп». Кроме того, была проведена реконструкция 7 распределительных сетей по районам Абхазии. Итого в рамках инвестпрограммы было реализовано около 450 миллионов рублей. В общем-то, мы показали самые крупные работы, ремонтные работы на подстанциях, которые были проведены. Каков результат этих работ? Это повлияло на качество подачи электроэнергии? Сумма, которая у вас озвучена, это сумма без учета городского хозяйства и МУП Суэса, которые у нас собственность разная, у нас республиканская, у них муниципальная. По линии Суэса было проведено работ приблизительно на 30 миллионов рублей, я просто в дополнение это хочу сказать. Что касается инвестиционной программы, мы на самом деле фокусировались, когда ее верстали, фокусировались на том, чтобы исключительно поменять оборудование. Обычно, когда делается подстанция, речь идет в том числе и о заборах, о зданиях, о сооружениях и так далее, и так далее. В этом отношении мы решили сэкономить для того, чтобы у нас просто старое ветхое оборудование было заменено на новое оборудование. В связи с чем были проведены очень масштабные работы на самых, скажем так, критических подстанциях и в самых критических точках по распределительным сетям, это уже по районам. Я хотел бы такую маленькую еще динамику для вас озвучить. Например, если до проведения работ мощность подстанции, 7 этих подстанций была 212 мегаватт, то после проведения инвестиционной программы мощность увеличилась приблизительно на 50 мегаватт. То есть это дает возможности дополнительных мощностей на местах. Приблизительное количество абонентов, питающихся от этих подстанций, если суммировать и грубо сказать, это порядка 40 тысяч абонентов. То есть это достаточно большой, колоссальный эффект. Что касается распределительных сетей по районам, ту работу, которую мы проводили, то мы провели работу приблизительно для 6 тысяч абонентов. То есть 6 тысяч абонентов на сегодняшний день запитаны, то есть там новые линии, там новые провода, там либо новые трансформаторные подстанции, либо трансформаторные подстанции прошли реконструкцию. Опять же, хочу подчеркнуть, что это только инвестиционная программа. Кроме инвестиционной программы, мы ежедневно проводим эти работы по районам. Недавно было заседание Кабинета министров, выездное по подготовке к курортному сезону в городе Гагра. Я просто взял за основу город Гагра и начал перечислять все те работы, которые произведены силами РУП «Черноморэнерго». Честно говоря, там даже терпения не хватило у некоторых дослушать, потому что очень большой объем, и потом это был не совсем формат заседания. Просто хочется иногда делиться таким масштабом проведенных работ. И это только Гагарский район. Естественно, такие работы проводятся в каждом районе. Инвестиционная программа, что она дала? Я думаю, что каждый наш абонент мог на себе почувствовать, как мы прошли этот зимний период. Побывали, кстати, на одном объекте, где была проведена масштабная реконструкция. Это подстанция «Синоп». И я бы хотела, чтобы мы вместе с вами посмотрели репортаж, который мы там сняли. В Сухуми существует 5 крупных подстанций напряжением 110 на 10 киловольт. Мы сейчас находимся на подстанции «Синоп», и это единственная подстанция, в которой была проведена масштабная реконструкция за счет средств инвестпрограммы. Модернизация и реконструкция подстанций – одна из наиболее затратных задач электросетевого распределительного комплекса. Ремонт на подстанции «Синоп» проведен в 2016 году. Сумма вложений составила около 72 миллионов рублей. Была проведена капитальная реконструкция объекта. Полностью заменено оборудование. Единственное, что сохранили здесь от старой подстанции – один из трансформаторов. С нуля были возведены здания оперативного пункта управления. Все, что вы видите, оборудование, здесь и выключатели, и разъединители, трансформаторы, это 110 тысяч вольт. Большая часть фирменная, здесь и Siemens, и Trench, разъединители российские. Здесь вся автоматика современная, цифровая. Если говорить про мощность,
запас мощности хороший есть, но по тем темпам роста нагрузки, что идет, сейчас трудно предсказать. Подстанция «Синоп» обеспечивает электроэнергией территорию столицы, начиная с Красного моста и заканчивая районом реки Киласур. Приблизительное количество абонентов, питающихся от подстанции, 2600 единиц. До реконструкции аварии на объекте происходили почти каждый день. Вот это все цифровое. Раньше, когда открывали, здесь эти электромеханические по 10-15 реле стояли, которые вот реагировали на это, залипнет контакт, все, потом из-за мелочи приходилось бегать. Все здесь цифровое, сразу показывает, что сработало, как здесь. Вот что случилось, здесь как красным сразу загораются вот эти точечки, все. И здесь написано, что, где, как и почему. На подстанции предусмотрены не только нормы пожарной безопасности. Сигнализация срабатывает и в случае несанкционированного входа в помещение. На подстанции «Синоп» еще год назад все выглядело приблизительно таким образом. Ржавое оборудование и массивные конструкции. Сейчас так выглядит подстанция «Сухум-1». Капитальный ремонт не проводился здесь со времен строительства объекта. В любой момент на подстанции может произойти авария. Без электричества могут остаться не только жители близлежащих домов. Подстанции обеспечивают электроэнергией насосные станции, хлебозаводы и торговые объекты. В общем-то, только в столице отремонтирована одна крупная подстанция. Еще 4 ждут своей очереди. Вот в рамках инвестпрограммы что запланировано на следующий год? Спасибо за вопрос. На самом деле в этом году у нас только запланировано, и это как бы со старой инвестиционной программы, если говорить о подстанциях, только подстанция Гагра-1. Это тоже не город Сухум, потому что она очень проблемная у нас. Там нужно увеличивать мощности там не хватает. Запланировано мероприятие по телемеханике и сигнализации, то есть это по сути диспетчеризация, автоматическая диспетчеризация, получение сигналов с каждой подстанции. Речь идет об обвязке 13 объектов, 13 подстанций, чтобы наши диспетчера видели картинку и понимали, что произошло именно при той или иной аварии, и управляли этим процессом. Что касается новой инвестиционной программы, то пока, к сожалению, большому в плане энергетической отрасли решения еще не приняты, но скажу вам честно, так по секрету, если можно это сказать, мы прошли экспертизу в России, подготовили всю проектно-сметную документацию на сумму 549 миллионов рублей. Там речь идет как раз о подстанции, которую вы показывали, Сухум-1. Из сухумских подстанций, которая запланирована, она очень у нас проблемная, там не хватает мощности. Если мы в зимний период не решим вопрос увеличения мощности, то есть приобретение трансформаторов большей мощности для того, чтобы их там установить, вполне допускаю, что в связи с нагрузками, которые растут, в том числе и в городе Сухум, мы не вытянем зимний период по этой подстанции. Такая же ситуация у нас по подстанции Гудаута. То есть мы сегодня ни одного нового потребителя не подключаем к подстанции Гудаута, так же, как и к подстанции Сухум-1. Естественно, мы подготовили документацию и по распределительным сетям, по всем районам Абхазии, взяв самые тяжелые участки, самые тяжелые, которые связаны с энергопотреблением наших дорогих абонентов. И еще один важный момент, который я хотела бы с вами обсудить. Я знаю, что с вашим приходом в организации началась инвентаризация, которая не проводилась там уже много лет. Черноморэнерго огромная компания. И интересно, я думаю, телезрителям и нам узнать результаты этой инвентаризации. Ну, вы знаете, по процедуре инвентаризация проводится всегда везде. Это требование, по сути, законодательства. Вопрос, наверное, в том, каким образом проводить эту инвентаризацию. Дело в том, что эта проблема, наверное, не только РУП Черноморэнерго, я думаю, что это проблема вообще общеабхазская. И речь идет о том, что у нас зачастую мы не можем планировать, если говорить про энергетику, мы не можем планировать грамотно, технологически правильно проведение тех или иных работ, если у нас первичный материал не соответствует действительности. Вот у нас подстанции большие, вот приблизительно такие, которые вы посетили, их 41 подстанция на территории Республики Абхазия. Ни государственных актов на выделение земельных участков, ни технических паспортов на объекты никогда не существовало.
Мы провели в том числе работу, мы даже провели работу за работников БТИ, предоставили и схемы, и планы, и чертежи, и так далее. Вот обратились в нашу структуру, уже в администрации, ждем от них окончательных документов, и в этом отношении работа тоже будет завершена. Это не говоря уже о том, что вот в распределительных сетях обычные трансформаторные подстанции, где стоят маломощные и так далее, на все тоже должна быть документация. Каким образом мы можем принимать решения? Вот как пример, человек выходит в магазин из своего дома, из своей квартиры. Вот для того, чтобы ему понимать, что ему приобрести, он должен открыть холодильник и посмотреть, что у него есть, чего у него нет. Вот мы открываем наш холодильник, а там не просто пусто, там хаотично что-то лежит, и мы не знаем, что лежит. Понимаете? Каким образом мы можем пойти в магазин и что-то купить? Мало того, мы еще должны соизмерять это с тем, а сколько у нас есть денежных средств для этого. Вот что-то в этом роде, но на более таком системном уровне. У нас проблемы с первичным учетом на территории Республики Абхазия, к сожалению, во многих сферах, но тем не менее движение идет вперед. Результаты инвентаризации появятся на вашем сайте? Это текущая работа, если такое обращение по телевидению, мы без проблем можем их показать. И в заключительной части нашей программы я хочу поговорить все-таки о важном, о долгах населения. Эта тема уже набила оскомину, но тем не менее хочу показать и вам, и нашим телезрителям, еще вместе с вами посмотреть статистику, какие районы как платят. Смотреть ситуацию по районам, то больше всего за потребленную электроэнергию платят жители Галского района. Это 61%. Далее по убывающие Гулрыбский и Гудаутский районы заплатили приблизительно за 58%. Около 57% столица, Гагарский и Гудаутский районы. За 40% потребленной электроэнергии заплатили Ачимчирский и Ткварчальский районы. Больше всего долгов у жителей Сухумского района. Они заплатили в 2016-м только за 35% потребленной электроэнергии. В общем, на первом месте Галский район и меньше всего платит Сухум. Сухумский район. Сухумский район, да, я извиняюсь. Почему такой контраст? Вы знаете... Чем как-то можно это объяснить? Это, наверное, можно объяснить, но любое объяснение, оно носит субъективный характер. Дело в том, что структурирование, о котором я вам говорил, то есть централизация филиалов, она завершилась как раз в 2016 году. То есть в декабре 2016 года мы забрали окончательно последний район. И на сегодняшний день уже с начала этого года как раз у нас первичный этот учет в плане цифр и собираемости будет верный, адекватный и правильный. С 2017 года мы будем уже видеть реальные цифры. Это первое. Второе, что касается собираемости. Честно вам скажу, у нас по 2016 году, так же как и по 2015 году, у нас всегда динамика идет в сторону увеличения. В 2016 году по сравнению с 2015 годом у нас увеличилась собираемость на 4,2%. Если вы в развернутом состоянии увидели бы эти отчеты, у нас очень хорошая динамика, предположим, по Гулрыбскому району, у нас прекрасная динамика по Гудаутскому району. По Гагарскому району у нас тоже пошла динамика, это как раз связано с огромным количеством мероприятий, в том числе и с мероприятиями, когда выезжают рейды из Сухума. Рейды — это чуть-чуть такое название не энергетическое, но, к сожалению, нам приходится его использовать. Когда мы выезжаем, когда мы отключаем жителей. Нашим решением мы пошли на это, мы выявили огромное количество нелегально подключенных объектов. Мы могли бы их не включить в эту аналитику, но мы целенаправленно их включили, они нам не платят, некоторые из них обесточены, да, у некоторых финансовые проблемы, мы им создаем условия, говорим, предоставьте графики платежей. Естественно, это искажает нашу статистику в сторону понижения, но это реальная картинка. А по собираемости, естественно, есть где-то и кадровые вопросы. К нам в контролеры редко приходят люди наниматься на работу. Мы даже объявления даем. Какая заработная плата, кстати? Вы знаете, у нас контролеры получают от собираемости процент. Но тем не менее, мы должны все понимать, если мы не будем платить за электроэнергию, у нас электроэнергии просто физически не будет.
Несмотря на то, что у населения все еще остаются колоссальные долги перед компанией Черноморэнерго, есть положительная динамика. Это не может не радовать. Это был мой последний вопрос. Спасибо вам, что нашли время прийти к нам. Спасибо вам. В любое время. А нашим телезрителям я напоминаю, что у нас в гостях был гендиректор компании Черноморэнерго Аслан Басария. Увидимся в пятницу.